В 2011 году фонд не по своей инициативе был лишен возможности продолжать также программу помощи детским домам. Если раньше мы выделяли в год до 116 миллионов рублей, ежеквартально с одной тысячи подняли до 4 тысяч на одного ребенка, и в год составляло 16 тысяч на ребенка, таких детей 3200 детей в 64 детских домах и школах, интернатах республики было. Потом, вы знаете, мы об этом писали, запретили под страхом увольнения директоров брать от фонда. Но это вообще порочная практика, здесь мы об этом тоже не раз говорили. И, к сожалению, сейчас эта работа приостановлена. Именно поэтому у нас снизился объем средств, направляемых на нужды учреждения образования. Ну вот я вам пример приводил по отказу Детских домов один конкретный случай. По Горняку, значит, это уже второй случай. Был э, случай отказа в Кармаскалинском районе, тоже детям подарили форму. Они приехали, потом в слезах вернулись в автобус и уехали. Поступила команда. Рада потом, через какое-то время они одумались, извинились и все-таки забрали. А по Горняку, значит, руководство ГОКа и руководство, адми, новое руководство э, э, района, тоже догонку позвонили, дали команду не брать. Ну, не брать, не брать, значит. Дети страдают, не мы ведь от этого страдаем. С удовольствием мы эту сейчас форму передаем буквально во вторник, планируем поездку в Кородель. В Кородельский район эту форму получит. Факт тоже был. А вообще, если об отказах говорить, более еще как пример, я могу вам небольшой такой пример привести. По состоянию на 9 февраля 2011 года, год назад, у нас было отказов от шести организаций тоже, когда самая какая антикомпания была нехорошая против попытки, ну, против фонда были попытки очернить деятельность и так далее. Мы это все, слава богу, как говорится, пережили. Тогда было шесть организаций, отказывались на 185 миллионов 470 тысяч рублей. Это топливный колледж отказывался тоже. Потом все-таки мы вышли, ладно, нормальные есть сотрудничество, взаимопонимание с Балабановым Владимиром Александровичем он сам дал команду, и, видите, помощь была колледжам получена, о чем я говорил в своем выступлении. Нефтекамская государственная филармония, приобретение музыкальных инструментов и национальных костюмов тоже отказались, так и не получили. Детские дома, я уже говорил, 64 детских дома не, до, не добрали 100 миллионов рублей в прошлом году. Кармаскалинский район, прибережская участковая больница, пример конкретный, тогда вынужден был уйти глава района из этой больницы, что 20 миллионов 770 тысяч было выделено, получено, и через полтора-два месяца где-то вернули назад. Но это все пережили. Вот я просто факты. Администрация Ильинского района отказалась, давали 14 миллионов 200 на завершение строительства бассейна в Глино. Тоже пример. И Белорецкая центральная районная больница уволили главного влача за то, что он Хотел получить 30 миллионов на капитальный ремонт и приобретение медицинского оборудования в Белорецке. Правда, через суд потом восстановили его. Конкретные примеры. Сейчас это немножко стихло. Видимо, поняли, что это не совсем законно и неправильно. Но хотя, вот я уж не хотел в обиду кому-то из здесь присутствующих, нам не нравится ситуация, которая продолжается с противодействием по информационной блокаде. Об этом я было заседание 16 декабря Республиканского совета по благотворительности, куда меня включили как директора фонда «Урал». Я там прямо выступил критически, что продолжается информационная блокада. Но это нормально, как вы считаете? Когда фонд работает, мы же не хотим пиариться, мы не хотим сами себя, сами себя восхвалять. Но если реально есть результаты работы, почему-то мархомат с его 6 миллионами, я вот специально с интернета вчера вытащил распечатку, вот, три отчета за десятый год, за первый квартал, за второй квартал. Вся сумма помощи 6 миллионов рублей. Шарики воздушные, ну тоже надо какие-то небольшие суммы, там 100 тысяч, ну каждый по своему карману, но ну, этих... Как превозносит у нас, вы сами знаете. Фонд Урал крупнейший в России. Мы, ну, причины разные здесь, я бы не хотел. Были. Но самое главное, что сейчас все это дело <сёк> стихло, работаем. Отдельные проекты продолжаем согласовывать и с правительством. Когда они обращаются, мы идем на встречу и готовы работать в контакте с правительством. У нас все прозрачно, у нас, я вот, уже рассказывал на прошлой конференции, за 6 работы ленивый только не проверял, и ФСБ, и ФАС, и прокуратура, и следственные комитеты, и МВД, и налоговые, 5-6 организаций, буквально ни без преувеличения, ни рубля, ни копейки не нашли, чтобы какие-то нарушения были. Штат у нас минимальный сотрудников, Сколько? работаем прозрачно.